Автомобиль Solaris HC. На крыше этого автомобиля нет никакой защиты от шума, поэтому в первую очередь нанесем наш вибродемпфирующий материал. Он хорошо подходит для расположения в этом месте, и также он стал лидером по КМП среди конкурентов. Он избавит нас от низкочастотных шумов. А вот для того, чтобы убрать средние и высокие частоты, используем материал Felton от компании Comfort Mat, тем самым делая этот элемент кузова автомобиля гораздо тише, чем он был в заводском состоянии.